Соленые ножки. Почему ты все знаешь, заяц? От бабушки. Если бы вы знали, какая у меня была бабушка. И считать тебя научила. И считать. И писать. И писать. Мой дед, сказал медвежонок, всю на печке сидел, а бабка ему ножки солила. Как это? Нагреет воды, выльет в ушат, туда соли и золы из печки. Зачем? Спросил ежик. Для здоровья. Бывало скажет, ну, медведюшка, давай ножки солить. Дед обрадуется, очень он это любил. Моя бабка, сказал ежик, была неграмотной. Зато дедушка в свистульку свистел. Мой на скрипке играл, сказал медвежонок. Сунет лапы в ушат, а сам за скрипку. Бабка сядет, голову на бок, пригорюнится. Он что, только грустно играл? Что ты, бывало и плясовую. Я пляшу, бабка плачет. От чего? Спросил ежик. Очень деда любила. А мой сгинул, сказал заяц. Дед сгинул, отец сгинул, а мать пропала. Одна бабушка у меня была. Зато какая бабушка! Посадит к окну, даст уголек, рисуй, зайчик. А мои вместе свистели, сказал ежик. Дед бабку тоже научил. Проснуться и свистят. Вот никогда не слышал, чтобы ежи свистели, сказал заяц. А не тихонько. Свистят себе и свистят. Когда я чуть побольше стал, тоже мне свистульку сделали. Буинную? Не, из липы. Дед липовые любил. У них звук с шершавинкой. А сейчас можешь? Спросил заяц. Забыл. И потом я свистульки делать не умею. Помолчали. Тихо и хорошо было в осеннем лесу. Я бы вас извлекать корень научил, сказал заяц. Да боюсь, не смогу. Бабка со мной две зимы билась. Что мы, кроты? Ты нас и так вон сколькому научил, сказал ежик. А давайте ножки солить. И тут все обрадовались. Согрели воды, насыпали золы, соли. И ежик неслышно про себя засвистел свистульку. Заяц сквозь слезы увидел свою любимую бабушку. А медвежонок тихонько радовался, что вот все сидят, солят ножки. А вспомнил, как надо солить и он, медвежонок.